Услышал посторонний звук в своем квадроцикле, пойдем покажу, что это может быть. Если у тебя что-то в коробке засвистело или загудело, надо первым делом проверить подшипники. Вот так быть не должно, он шевелится в разные стороны. Второй тип подшипников – это игольчатый, не должно быть отсутствующих роликов. Если у тебя хруст при движении квадроцикла, надо проверять звезды – понижающий, повышающий или задней передачи. Если ты слышишь гул, который идет со стороны вариатора, тебе надо проверять обгонную муфту. В ней тоже есть два подшипника, которые необходимо заменить. Ну а если, соответственно, у тебя в коробке происходит недовключение, надо проверять вилки, которые отвечают за включение и выключение передач. А если вам нужна диагностика или ремонт вашей коробки передач, то приезжайте к нам в Квадросервис Полный привод по адресу Островецкое шоссе, дом 1.